Мы хотим поблагодарить вас от всей души, что вы про нас не забываете. Вы всегда к нам приезжаете не только с хлебом, но и с улыбками. И вы нас поддерживаете, не даете нам здесь... Мы понимаем, что мы не одни. И отдельное, как бы, хотелось бы сказать спасибо за этот Ваши хлеб. Пекали, за этот а да, девочкам. Это очень вкусный, безумно вкусный хлеб. Было и очень хорошие слава. И Бога благодарим. такие люди, как вы, едят и в добром. Да, и вы... а, хороши, да. а я хочу вам сказать, несмотря на сумасшедшие обстрелы, на страх и ужас, который, может быть, вы тоже переживаете, благодарим вас большое, спасибо, потому что мы уже дула идет, куда нам никто не едет, ни хлеба, ни ничего. И такие люди, как вы, дай Бог вам здоровья и чтобы вы дальше да помогали людям. Да и Бог вам всего самого, я самого наилучшего. я вас не живы, Спасибо, вас Спасибо. Вас не забывайте за нас. Поднимаю, потому что нам очень тяжело. Слава Богу. Приезжайте Много почаще, мы хотим почаще привезти. И новости нам какие-то привозите, хорошие желательно. Господи Боже, Творец Неба Земли, мы дякуем, что дав нам такую возможность сегодня быть снова среди наших друзей. Наша молитва Божья, что ты их защитил, помыл І ми так раді, Господи, що ми можемо що то привезти, цей хліб, і насущний, і духовний. Боже, хай ім'я Твоє завжди буде благословенне. Я молю прошу Тебе, Боже, щоб в цьому селищі була, Господи, тість ті, людей, ті, які вірили в Тобі, довірялися і слідкували за Тобою, щоб своє життя посвятили Тобі, як ми посвятили Тобі, Господи, на служіння. Все це прошу для слави Твоєї прийми нашу молитву і помилуй і защити це селище. Прошу себе, імя Отця Христа. Амінь. Друзі, дякую.